Вы знали, что на автоматах бывают открытые и закрытые контакты? Для примера взяли два автомата, самый простой и дешевый с открытым контактом и подороже, получше System Electric с закрытым контактом. Для чего это нужно? В первую очередь для безопасности и для удобства. Часто такое бывает, когда начинающие специалисты собирают читы и пропускают очень важный момент. Установив автоматы в проектное положение, вставляют фазную гребенку, затягивают автоматы, а потом выясняется, что контакта нет, что-то не работает, либо где-то искрит. В данном случае нужно быть максимально внимательным, чтобы не допустить такую фатальную ошибку, либо использовать автоматы с закрытым контактом.